не всегда будем играть 4 доли в бас-барабан. Иногда он становится равноправным мелодическим голосом. Давайте вспомним мелодию Tenor Madness и попытаемся сыграть ее на бас-барабане. Давайте попробуем теперь разделить мелодию между малым барабаном и бас-барабаном, используя высокие ноты в мелодии в малом барабане, а низкие ноты в мелодии в бас-барабане. Выучите 5 джазовых стандартов и пользуйтесь этой логикой, которую я только что объяснил, для того, чтобы имитировать мелодию. Или, может быть, еще больше. В любом случае, вам нужно знать как минимум 150 для того, чтобы овладеть этим джазовым языком.